Мы не только благоустраиваем сам объект, но еще и прилегающую территорию. И вот столкнулись с теми вопросами, что здесь, допустим, по наружке идет теплотрасса. Естественно, она никак не красит внешний вид детского сада. Было принято решение высадить здесь порядка 40 елочек, которые красивым зеленым забором станут и разрастутся постепенно. Ребятишки будут видеть веселые елочки, а не теплотрассу. А с соседним техникумом надо проговорить, тоже забор необходимо восстанавливать. Здесь идет теплотрасса. В общем, одно цепляет за другое. Мы должны благоустроить близлежащую территорию, чтобы детский сад, он как изюминка будет здесь стоять, и вокруг тоже было все надлежащим образом.